Нелепо лины бяшить, братья, начати старыми словесы трудных повестей о полку Игореве. Игора Святославлича, а почати жеся той песни по былинам сего времени, а не по замышлению баяню. Баян, бо вещи, аж че кому хотяше песнь творити, то растекашется мыслею по древу, серым волком по земли, шизым орлом под облаки. Баян же, брате, не 10 соколов на стадо лебедей пущаша, но своя вещие персты, наживая струны поскладаша. Они же сами князем славу ракотаху. О баяне, соловию старого времени, абы ты сия полки ущекотал, скача соловию по мысленну древу, летая умом под облаки, звивая славы оба полы сего времени. Рыща во тропу Трояню через поля на гору.